Слушай, Вик, может сходим куда-нибудь погулять или в кино, например? Чего не хочется. Ладно, схожу с ним погулять. Макс что, сам с собой разговаривает? Нужно было не в озеро его тело выкинуть, а сжечь. Так это ты его убил, я ухожу. Вика, постой, прошу. Что, опять эта черная тварь? Нет, я не могу жить с убийцей своего парня. Вик, я хотел предложить, неужели ее похитил этот гадкий монстр? Нет, нет, не подходи. Вика, бежим. Неужели это конец? Но это не значит, что я тебя простила. Мне некуда идти, поэтому я буду жить с тобой.